Всем привет! И я играю новую игру. Ну, она уже старая, просто новая, потому что я в нее вот в первый раз играю. Называется Fallout. Извините, что без вебки. У меня вебка плохая, растянутая. Я уже миллион приложений перескачивал, везде она такая. Почему-то, например, на DU рекордере, DU Screen Recorder, на нем раньше была нормальная вебка, а теперь она изменилась и тоже стала растянутой. Я не знаю, что это. Что с Fallout? Эй, Fallout. Сейчас я перезайду. Fallout. Я не знаю, что он так долго грузится. Ну, допустим, установить. Извините. Отлично. Ой, да понял я. Ой, что-то долго разрешить. Блин, что так долго? Наконец-то. Я не знаю. Думаю, нам надо будет играть за этого чувачка, который лайк показывает. Думаю, надо будет за него играть. Я про эту игру вообще ничего не знаю. Войти в убежище. Предлагают выбрать нам номер убежища. Допустим, 0. Нет, смотрите. Все, 3, 5, 8. Создать убежище. Возможно, мы и не будем его играть. Угу. Я ничего не читаю. Я ничего не читаю, думаю, зря. Надо будет, а то сейчас буду тупить. Так. Не знаю, что за убежище, зачем его строить, по какой причине, его надо строить. Я могу развивать удачу жителей, типа жители будут удачливей. Зачем, чтобы они могли там побеждать в игре Орел и Решка? Ну давай, что-то такой долгий. Допустим, сюда. Ой, тут есть чуваки. Так. Идем, я тебя отнесу сюда. Блин, я какой-то обладаю телекинезом. Я могу управлять, я могу поднимать людей силой мысли. Иди сюда. Чё я тебя не тыкаю? Чё ты не тыкаешься, эй? Иди сюда. Слушайте, да я ее могу вообще кидать. Иди тоже сюда. Строитель, ой, генератор, нет, номер. Работник генератор номер 2. Давай иди. Человечки не очень, а вот сама графика нормальная. Ну. Патрик и Кристина. Патрик и Кристина.
Крысы! Какая банда! Что вам нужно? Я вас сейчас всех просто как прора, самый настоящий прора распределю. Ты. Ну ты тоже иди сюда. Где ты? А, вот он идет. Идешь работать ставку. На переработку воды. А ты идешь тоже в столовую. Нет ярко столовой ляну. Могу выписать. Надо важнее столовой. Ну вот. Прям такие. Угу. Только вот кого бы мне на разведку. Они всех надели костюмчики. Мне нужны еще люди, чтобы я их мог отправить на разведку. Кого бы мне отправить? Допустим. Это как на разведку отправить, я что-то не прочитал. Вот разведка. Снаряжение. Каким образом? Ладно, я выпустил ее на свободу. Так, куда? Зачем ты уходишь? Тебя съедят? Начинаем экспедиции в пустошь. Съеду хотя бы одну упаковку сахарных бомб, значит дело того стоило. Ага. Ты пока иди. Понял я. Вот тут тебя-то. Нет, в комнату саму. Уйди ты. Не вы, а комната. Улучшение. Ускорение. Активировать. Вы что? В смысле провал? Что? Эй! Так. Творится что-то неладное. О, пацан. Здорово. Генератор. Допустим. Я понял, мне крышек не хватает этих ваших. Так, кто тут на разведку пошел? Отозвать. Дневник разведчика. Новая запись. Хочется есть. Мечтаю о Солсбери стейке. Вообще ничего не нашла, к сожалению. Но нельзя рисковать. Ускорение. Активировать. А крышки?
Где кладовая? Строим тут еще одну жилую комнату. Ее нужно обеспечить светом. Так, только вот. Так, это ты. Так, ничего не нашла. Ничего она не нашла. Эй, люди, у меня есть жилая комната. Соберу. Пацан, ну, ребята, что с вами? Им плохо. Иди сюда ненадолго. Иди тоже сюда ненадолго, а вот там. А ты там пока за них поработай. Ну что вам нужно? Что тебе нужно? Что тебе нужно? О, пришли люди. Ты может быть, столовую? Мы поселим ее. Нет. Пищи особенно. Так, что эти крышки? Зачем они вообще нужны? Нет. Не надо, пожалуйста. Ура! На что мне хватает? Хватает на столовую. Столовая. Генератор. Сила. Опять завелись крысы. Пацан, ты же нет, сначала. Если больше не хочет идти, вы тут же идете. Нет. Иди тогда сюда.